Привет. Сегодня пересечение. Пересечение из серии «Разговоры без слов» с теми самыми деревьями. Это два дерева ива ломкая булата, что растут в ботаническом саду и которые я много-много лет фотографирую. И пишу о них. Пересечение. Встреча, в которой пути совпадают настолько, чтобы создать общую геометрию, но не слиться. Ветки не срослись. Они просто прошли сквозь один и тот же участок пространства, оставив друг другу право на собственное направление. Размытый желтый свет в глубине — то, к чему каждый идет своим путем, свой смысл, своя цель. И под этим легкость временных связей. Да, не все разговоры должны становиться глубокими или долгими. Иногда достаточно пересечься, обменяться теплом на скрещение и разойтись. Это близко к дружескому присутствию без требования продолжения. Да-да. И так бывает. Может, это чуть и печалит. Но если вглядеться, между ветками есть зазор, совсем тонкий. Он даже не заметен с первого взгляда, но он есть. А ветки пересеклись, соприкоснувшись лишь на миг. И в этом миге помещается все, что мы не договорили. Все, что мы почувствовали, но, может быть, не решились произнести. И именно он делает встречу честной, а не принудительно тесной. Ветер гнет их, они качаются, и этот зазор то исчезает, то появляется снова, но никогда не превращается в сращивание. И, может быть, самая глубокая коммуникация — это не слияние, это умение оставить зазор. И все равно чувствовать невидимое дыхание друг друга в этой временной связи. И в этом легкость бытия.